Вот оно. Тронулся поезд. Самолет подобрал шасси, будто красная лапа чайка. Корабль отчалил. И что тебе вслед? Спасибо? Читай, спаси. Колеса вплавят в рельсы лед наших зим. Гудящей точкой в небе ночном скользит ловец печали. Пункт назначения можно назвать начало. Черт, чем же так прошило? Впрочем, плевать, сквозная. Знаешь, вот что паршиво, на каждое веришь или на каждое ты так решила. Есть безусловное, знаю. Знать все варианты любого случая. В темных водах знать все отмели да излучены. Не смогли и не сумели не то что лучшими, а хорошими человеками. И теперь бессовестно крепко мучает. Снится прошлое, помнить ни к чему, верить некому. В темных водах небеса и ты. Все по-взрослому, что ж, тони. И спасибо, дороги заняты веслами. Извини. И доплыв до берега, лодку привязать, развести огонь, посидеть, погреться. Нечего сказать, утонуло сердце. Мало ли их, красных, под густой осокой, в темноте, на дне. Тень на водной рябе кажется высокой, свысока видней. Сотни тихих звуков, ветерковья, волность, плещу, шуршали. Нет тебя, и ладно, стану плакать полно, мне тебя не жаль. Брызги от огня, а тебе меня. Мне не нравится эта мысль, слишком много внутри поэта. Если любишь, имеет смысл только это. Торг уместен ли, баш на баш, будешь преданным и предашь. Как бы ни было, жизнь умна, за любовью придет война. Будь то Дон Жуан, Дон Кихот, за любовью война придет. Розовеет печать зари, просто не с кем поговорить. Допустим, он был бы как человек, почти. Умел бы улыбаться и хмурить брови, имел бы резус-фактор группу крови и мог расти. Его никто бы не принимал всерьез, по крайней мере, в него никто бы толком не поверил. Допустим, он абсолютно не человек. Он окончателен, вездесущ и вечен, всецело точен, праведен, безупречен, нечеловечен. Тогда он был бы мертвым, застывшей формой, по крайней мере, в него никто бы толком не поверил. Просто не с кем поговорить. Радость, сила, жуть. Я могу его сотворить, я ему скажу. Я скажу ему, хватит лоб удивленно морщить от моих порой дурацких, смешных идей. Я все сделаю, как ты скажешь, но только больше никогда не показывай мне этих людей. Отведи их в другую сказку, другой дорогой, чтобы между вот до звезд ледяные глыбы никогда не видеть и никогда не трогать. Все, спасибо. Нет, еще одно. Шепотом прошу. Даже ветер стих. Нас с тобою пятеро. Радость, сила, жуть. Покажи других. Вот оно, наше время, инсталляция мертвечины. Мне не нужен повод, если ясна причина, и не нужен удобный случай и точный знак. Инсталляция крепко сшита зеленой ниткой из купюрного вещества. Ты давно существуешь, чтобы покупать со скидкой преимущества и права. На ветру шуршит твой зеленый флаг. Чьи на нем портреты? Ты мне враг. Немыслимо только это, но только так. Здесь нельзя сохранить тактичность, пойти навстречу. Обнажаешь лицо под маской, тебе каюк. Наше время бандит, оно нападает вдруг. Бьет наотмашь, ворует душу, надежду, вечность. Коллективной пыткой, бонус со скидкой. Глупое кино, ты с ним заодно. Я могу звучать жестоко или зловеще. Все звучит острее, если пришла беда. Наше время дает на прокат лишь чужие вещи. Я беру белый флаг, я сдавшийся перебежчик, и бегу босиком по земле между ям и трещин. Мне стреляют в спину, промахиваясь иногда. В инсталляции жизни
где время так нагло врет, мою беду никто бедой не назовет. Пули за спиной, все мое со мной. В тетрадке детской машинки или принцесса, секретик в песке под стеклышком, переливные календарики, поцарапанные временем чудеса мои. Добежать до леса, лишь добежать до леса или до реки, это главное самое. Добежать уже не достанут. Тише, тише, посмотреть назад. Ты на той стороне, я вижу, но я не вижу, что в твоих глазах. Вот оно. Ты куда-то бредешь один, мир по швам распорот. И в тебе говорит другой господин, тот, кто создал город. Говорит, в лесу есть тоже свои цари. Здесь все так же, волчьи стаи, главари. Ты идешь куда? Внимательно посмотри. И еще о чем-то не говорит. А потом вползает вязкая тишина. За любовью пришла война и прошла война. Страшнее всего по ночам или поздним вечером лежать самолетиком смятым, бумажным крылом изувеченным и ждать, когда расцветет или станет легче, но... Моя маленькая, я увезу тебя далеко-далеко. Я тебя спасу. Мы будем плыть под огромными звездами вместе. Мы. Ветер не тронет тебя. Никто не тронет тебя. Я буду жить для того, чтобы ты была счастлива. Я всегда буду рядом. Никогда не оставлю. На тысячи жизней вперед. Единственная моя. Никогда, навсегда, до скончания света. И что-то еще о судьбе. Вот что оторвать, сказавшему это, о себе? Но пускай не асфальта катком, но вполне ощутимым валиком эти слова расплющивают, даже неслышанные, несказанные. Они где-то есть? Все эти счастливы? Все эти маленькие? Где-то же есть, только со мной не связаны. Вроде сердце летело в десятку, а жизнь по касательной. Так сложилось, не сложилось так, селяви. Есть такой тип людей, сказочники, писателя. Есть особый сорт слов, сказки о любви. Светлячками серебристыми под зеленой луной. Не здесь, не сегодня и не со мной. И невидимой краской на каждой плоскости не люблю игры разума. И все шансы быть любимой равно нулю, доказано. Прочитать эту надпись честно нужна отвага, не хватает храбрости пока. Я играю с собой в камень-ножницы-бумага, побеждает левая рука. Не люблю тебя красным на потолке, злая художница. И бумага в правой моей руке, в левой снова ножницы. Начертила черным густым углем, подчеркнула белым. В камень-ножницы лучше играть вдвоем, но что поделать. За любовью были война, тоска, ярость, досада, бумага, ножницы, камень. То, что так не хочется отпускать, а надо двумя руками.